Приветствую вас на канале Анастасии Казачок. Анастасия, здравствуйте. Здравствуйте, Оля, здравствуйте нашим зрителям. Я напоминаю, что на канале Анастасии есть курс обучения по работе с Таро. Заходите, смотрите, обучайтесь. Анастасия, вот мы много говорили о порчах, что человек чувствует, что происходит у него внутри, с кожей, в жизни. А что вот происходит, когда в окружающем мире, когда на человека наводят порчу, что меняется? То есть есть ли какие-то признаки, которые Да. нам говорят из окружающего Да, из мира, окружения что непосредственно. есть пробой в поле? Давайте поговорим, потому что то, что человек ощущает внутри, да, то есть там головокружение, тошнота, мутит, как-то подташнивание какое-то, знаете, вот все не слава богу, как называется, то это может быть не всегда порча, вы же понимаем, это еще может быть признаками каких-то заболеваний. А теперь вот те события, которые могут нам внешне сигнализировать о том, что пробито поле. Одним из основных это является пробуждение с 12 ночи до 3 ночи. Когда человек просыпается, не может уснуть. Реже после 3. Вот с 3 до 5, но это реже. Вот самый такой пик, вроде бы ты уснул, да, и ты открываешь глаза, тебе кажется, что уже утро, нет, 2:30, знаете, на часах, как-то так. Что происходит в этот момент? Наше подсознание всегда чувствует наше поле, когда идет вмешательство. Любое энергетическое вмешательство пробивает наше поле. И днем, соответственно, тоже. Но днем у нас масса других раздражителей. Мы ходим на работу, мы готовим еду, мы смотрим телевизор, мы не смотрим внутрь себя. Когда у нас отключены внешние раздражители, ночь, когда мы спим, наше подсознание, оно как бы может до нас докричаться, скажем так. Его ничто не заглушает, ни свет, ни транспорт, ни работа, ни окружающие люди. И в этот момент оно нас будет, потому что именно самый большой энергетический удар приходится до 3 ночи. Почему маги практики чаще всего работают ночью на самом деле? Потому что они не тратят свои силы на утро. Утром до энергетики человека достучаться сложно. Вот идет какой-то энергетический посыл. Вы готовите завтрак, например, да, как любой человек с утра. И вы заняты настолько, что этот энергетический посыл, он может быть рядом с вашим полем и не додержаться 12 ночи, чтобы пройти в ваше поле. Понимаете? Конечно, зависит все еще от силы мага и от силы того, что именно делается, но чаще всего все практики работают ночью. Поэтому не удивляйтесь, когда ночью многие не спят и спят больше в первой половине дня маги. Но это несколько ночей подряд или одна ночь? Как правило, человек это замечает достаточно регулярно. Вот он говорит, я не могу понять, я проснулся. То есть вам подсознание, он проснулся не из-за того, что прошел энергетический удар. Он мог пройти и ранее. Кто-то сделал утром порчу, например, да, то есть кто-то ее сделал месяц назад. Просто ваше подсознание начинает вас бомбить и будить в это время. То есть предупреждать вас, что смотри, что-то не то со мной, да, обрати на меня внимание. И вы не можете понять, вы просыпаетесь. То есть не в этот момент идет удар. Просто если бы мы так четко чувствовали тот момент, когда именно кто-то делает, там за много тысяч километров параллельно находится, что-то воздействует на вас. Это одно дело. Было бы классно, конечно. Но чаще всего человек просыпается, долго ворочается, не может уснуть. И, как ни странно, он чувствует себя достаточно бодро. То есть ты проснулся, все, ты спать не хочешь. Первый вопрос. Первый такой момент. То есть это ваше подсознание, не путайте. Это не идет конкретное воздействие. А второй момент – стуки в дверь. Стук в дверь, в окно. Абсолютно может быть с 12 до 3, но не обязательно. Не обязательно. Вечер, днем. Чаще всего после обеда. Вот то, что я уже заметила по своим клиентам, когда я веду опрос, диагностику, они говорят, тут ощущение, четко кто-то постучал в окно. Просто вот такие вот стуки, говорят, я просто иду открывать дверь. Либо я подумал, что соседские дети играют, да, и очень четкий стук в дверь. Такое, что ты не спишь в этот момент, стоишь, жаришь котлеты на кухне, да, вот стучится в окно, либо в дверь, либо вот ужинаешь, пьешь чай, и вот четкий стук в окно, говорит, я аж подпрыгнула. Вот клиентка говорит, такое ощущение, говорит, я потом сообразила, что я на 12 этаже живу, и вроде бы да. Никто не должен стучать в окно. Обратите на это внимание, это очень такой серьезный и нехороший признак. Почему? Потому что вот эта энергетика, да, которая уже рядом с вами, она дает об этом знать. Не то, чтобы это было плохо или хорошо, то есть это как признак того, что рядом с вами есть что-то нехорошее. Очень часто такие симптомы говорят о том, что скоро в вашу жизнь войдут не очень хорошие события. Это может быть связано как с порчей на вас, что кто-то сделал, да? Точно так же это может быть следствием прихода в вашу жизнь просто не очень
ну, не очень благоприятных событий. То есть, причем такой череды, знаете, ну вот понаблюдайте за этим. То есть, если есть возможность, что-то сделайте такое, чтобы вот постараться как-то себя обезопасить. Потому что вот эти вот стуки в дверь, когда это происходит, ни в коем случае не надо эту дверь хотя бы открывать. А, нельзя открывать? Может быть смех за дверью, может быть какой-то вой, вплоть до того, что крики какие-то могут быть. Если вы уверены, что там никто не требует вашей помощи, ну достаточно в глазок посмотреть. Если у вас частный дом, тут сложнее. Но не надо открывать. А почему нельзя? Потому что когда вы открываете, вы, ну как говорили в древности, вы как впускаете зло в свою душу, то есть вы как бы даете добро. Оно вас и так предупреждает, что оно на пороге уже. То есть, понимаете, после этих стуков, как правило, уже и так произойдут нехорошие вещи, но открывать точно не надо. А что это вообще стучит и воет? Это именно вот темное что-то? Ну, физику долго там сейчас будем объяснять, но это вот те торсионные поля, которые считаются отрицательными. Да? То есть вы их начинаете чувствовать на вот этом тонком плане. Причем, вот замечено, рядом сидит человек, например, ваш гость, человек, который пришел просто с улицы, да, например, и он может этого не слышать. Вы ему говорите: слушай, кто-то в дверь стучит, да, потому что это вам адресовано. События придут в вашу жизнь. Человек может не слышать, потому что его реальность отличается от вашей реальности на вибрационном уровне. То есть вы чувствуете, условно, ваши вибрации совпали с теми вибрациями, которые скоро придут в вашу жизнь. Как правило, они не очень хорошие. То есть хорошие новости так в вашей жизни не объявятся. Это точно. То есть, ну, открывать точно не надо. Следующий момент, о чем можно сказать, это сны. Давайте все-таки еще раз пройдемся по снам, потому что все-таки коллективное бессознательное, оно есть. И те сны, которые снятся, когда на вас идет воздействие, как правило, снятся цыгане. Вот ведьмы и цыгане, либо какие-то неопрятные старухи, похожие на ведьм или на цыган. То есть, ну, понятно, она во сне не представляется: здравствуйте, я цыганка, да? Но вы видите, то есть это седые распатланные волосы, неопрятные длинные юбки, подол платья. То есть какая-то женщина может держать вас за руку во сне, да? Она может вам что-то объяснять, она может что-то говорить. Вы, может, не помните, что во сне, но вы помните вот этот факт, да, что сон какой-то неприятный. Могут сниться иглы цыганские, обычные, нитки, гнилое мясо, могут сниться какие-то раны на теле. То есть, понимаете, этих значений в сонниках вы не найдете. Ну, то есть, даже если найдете, они будут такие общебанальные, да, то есть там иголка к дороге, нитка к длинной, ну и все остальное. Но вы обратите внимание на свои ощущения после этого сна. Вы проснетесь очень встревоженной, уставшей. Ну, вот каждый человек, вот каждый, я у кого не спрашивала, говорит, я проснулась, и мне было очень неприятно. Говорит, я аж пошла, умылась, душ приняла, потому что, говорит, было ощущение тревоги. После таких снов просыпаешься с чувством тревоги. Вот эта внутренняя тревожность поднимается. Был мужчина, который рассказывал, говорит, мне снились нарывы на теле, то есть фурункулы на теле, которые я вскрывал, да, мне снились черви на теле, которые вылазили с этих ран. Вот эти все сны, все абсолютно говорят о том, что ваше поле пробито. Есть воздействие, было воздействие, надо что-то делать, то есть обратите на это внимание. Это уже такие нехорошие. Алкоголь, когда снится, когда снятся застолья, а вы наблюдаете это застолье со стороны, то есть полный стол еды, продуктов, едят мясо, хлеб едят, и вы смотрите за этим всем. Но не участвуете. Да, не участвуйте. Тараканы, крысы, змеи. Змеи особенно. Ну, змея — это классика соперничества, поэтому, когда снится змея, вас кусает змея, вы наступаете на змею. То есть любые конфигурации. Вы убиваете, ну, хотя убиваете змею, это, по крайней мере, говорит о том, что вы выйдете победителем, но до этой победы еще дожить надо, знаете. Вот эти вот сны, их объединяет это чувство тревоги. И даже бывает снится сон просто... перекрестки, дороги с перекрестками, когда снятся. Вот вы выходите будто в поле, и вы видите... поле пустынное, да, перекресток. Казалось бы, ну что здесь вообще такого? Ничего. Ну, как правило, там любой сонник, там по Фрейду вам скажет, что это выбор в жизни человека, любой перекресток. На самом деле нет. Обратите внимание вот на эти сны. Когда они начали уже повторяться, быть пугающими, поле пробито. Мы сейчас говорим о тех признаках, которые мы видим в окружающем мире, да, вот когда уже происходит какое-то вмешательство. Ну и теперь давайте совсем в окружающем мире поговорим. То есть то, с чем вы обычно будете сталкиваться, когда пробито ваше поле. Почему? Когда идет вмешательство на человека, оно меняет вас вибрационно.
вы начинаете вибрировать на другой частоте. Ну вот, ну как вы радио переключаете на другой канал, да, другая частота появляется. И на эту частоту притягиваются те люди, либо те события, которые вам обычно не свойственны, поэтому вы должны на них обратить внимание. Что это за люди? Вокруг вас могут толпиться постоянно попрошайки. Вот вы заходите на вокзал, никогда не замечали? Кого-то они вообще обходят десятой дорогой, возле кого-то а возле кого-то просто вот эта вот стайка попрошаек ходит. Цыгане. Цыгане, ну, попрошайки, это все мы так берем одним словом называть, да? Неопрятные, бомжеватого вида старики. То есть, понимаете, они могут быть везде. Вы зашли в магазин, они рядом. В транспорте он рядом сядет. В метро рядом встанет. На остановке он будет рядом. Вы пришли к своему дому, он может копаться в вашем... Вот не у кого, а именно в вашем мусорнике. Да? То есть бомжи, цыгане, попрошайки. А почему? Вибрации этих людей соответствуют вибрациям порчельного поля. Не вашим. Давайте сразу говорю, не обижайтесь, не вашим. А вашему полю, которое уже имеет воздействие. Да, да. То есть пробой ваш в поле вибрирует на такой частоте. Дальше дома скисает молоко. Классика. Скисшее молоко, быстро портящиеся продукты. Вы смотрите на срок годности, покупаете, вы открываете, оно уже с плесенью. Вот колбаса, вы открыли, сняли вакуумную упаковку, она с плесенью, открыли, рыба сдохла, завонялась. То есть вы не можете понять, вы смотрите срок годности, ну, конечно, первая мысль, которая возникает, вам переклеили этикетку в магазине. Ну, да, но это не так. Продукт, на самом деле, может быть, правда, нормальный, но у вас он в холодильнике уже будет, ну, уже порченный, да. Болеют животные в доме. Классика. Причем животные уже так давно болеют, долго, ну, мучить. Портятся предметы. Причем, знаете, так, сломался пылесос, сломался миксер через 2 часа, оторвался каблук, сломалась пуговица. И вот пуговицы очень часто не отрываются, а ломаются. Вот я правильно сказала, ломаются пуговицы. Вы хотели застегнуть, у вас полпуговицы нет. Ну, кто-то скажет, боже, ну бывает. Обратите на это внимание. Да, бывает. Ломаются кончики ножей. Мы об этом... Вообще ножи ломаются. Купили новый нож, пытаемся поработать, 2 недели, рукоятка отдельно, кончик ножа отдельно. Ну, вот разные вариации этого То есть всего, это тоже да? признаки того, что порчу сделали. Да. Машина ломается, вы не вылазите с СТО, причем одно СТО, ну, не могут найти причину, второе СТО, ну, правда, причины нет, понимаете? Причина в данном случае не конкретно в машине, а в той энергии, которую вы на нее распространяете. То есть машина просто как зеркало, она показывает. Бьются зеркала тоже, да, бьющиеся зеркала, причем начиная от косметички, карманного зеркальца, заканчивая, ну, ребенок играл и случайно разбил зеркало в коридоре. Ну, не без того, что это бывает просто так, но тоже обратите на это внимание. Почему-то он никогда не разбивал, сейчас начали ломать. Дверка отлетела у шкафа, дверка у мусорника Всё отлетает. как-то рушится. Да, оно начинает, причем очень странные места отрывается, кстати, тоже часто я заметила, от ведра ручка. Ну вот берут ведро, и ручка остается в руках. Ручка двери отрывается, может быть. Ну вот такие очень странные поломки. Хотя, ну что может случиться с ручкой двери, знаете, ну по факту. Вот обратите на это внимание. Это вам сигналит окружающий мир, что что-то у нас идет уже не в порядке. А потом очень странные процессы, когда вы оказываетесь в эпицентре каких-то неприятных событий. Например, вы шли, там, увидели, что карманник украл там что-то, да, и вас берут как понятого, да, как свидетеля. То есть попадание в такие не очень хорошие истории, оно тоже говорит о том, что вы не случайно рядом оказались. Может быть, вашей вины, естественно, в этом нет, но вы не случайно рядом, да. Или тоже такой момент, на вас все заканчивается. Вы стояли, касса убирает, ну, закрывает товар, ставит касса на переучет, да, вы переходите на следующую. Пока вы там выстояли очередь, там перед вами огромные Вот есть какие-то такие моменты, кто-то скажет, ну, со всеми бывает, нет смысла на это обращать внимание. Я не говорю паниковать после каждого раза. Обратить внимание стоит. А у продавца может, ну, не хватить очень часто еще, знаете, продавец говорит, ой, мне не хватает мелочи вам сдать сдачу.
Ну, бывает, ну, вы же не будете из-за 2 копеек или Ну там да, из-за 5 скандалить копеек там там стоять в этой очереди, просить размена денег, посылать продавца в зал, задерживать очередь. Ты говоришь, ну, хорошо, там. Мгм. Он говорит, ну, если некуда списать эту мелочь, то, ну, вот все, хорошо. Вот эти моменты, обратите на это внимание. То есть вам не додают, вас постоянно будут в чем-то урезать, да. Мгм. Я молчу про то, что на рынке дают некачественный товар. Вы, конечно, можно сказать, что на рынке часто пытаются подсунуть порченный товар, но не постоянно же, понимаете? Вы открываете, у вас там половину сгнивших мандарин или половину побитых яблок, например, да, вы брали нормальные, вы даже не понимаете, как это происходит. Вы принесли домой, вот что-то происходит. Ну, или брать у какого-то одного человека, ты уверен уже в нем, и он всегда тебе нормальное давал, а тут вдруг... Да, но еще очень интересный симптом, он не часто проявляется, но он бывает. Вот когда вы собираетесь приготовить какое-то блюдо, вы в уме перебрали ингредиенты, становитесь готовить, и вам не хватает постоянно какого-то одного ингредиента. И вы, ну, думаете, боже мой, я просто забыла купить. Потом ты начинаешь понимать, что ты об этом помнила. Но ты правда его не купила, да? И вот это больше женщинам свойственно. И вот начинается там, я обойдусь без этого ингредиента. Ну и, как правило, обходимся, потому что уже нет времени бежать в магазин и закрывать этот вопрос, да? На это обратите внимание. Вот все потом, типа в борще нет морковки. Ну, казалось бы, вы всегда ведь знали, что в борще должна быть морковка, правильно? А тут нет. И так как-то даже становится немного странно. Как я могла про это Да, забыть? как я могла забыть положить даже. Да, и даже положить, и я же всегда готова была. И вы смотрите, что когда много ингредиентов в блюде, вы что-то забываете положить. Обратите внимание на это тоже. Это часто сделано на бытовой крадник. Ну, я даже могу подсказать, на что сделано. То есть это какая-то бытовая тема. Слава богу, не со здоровьем, не с личной жизнью. Это бытовая, поэтому убирается быстро. Но вот этот симптом, он очень часто встречается. Вот, например, какая бытовая может быть? Бытовой На крадник. что? Да. Элементарно, на благополучие. Вот вот, говорят, ага. у тебя дом полная чаша. Да, там раз сказали, два сказали, ой, ты такая хозяюшка, все есть, дом полная чаша. Пум, начинается. Коржи не поднялись, пирог не пропекся, тесто вогкое. И ты думаешь, в чем проблема? Забыла положить соду, забыла. А почему забыла? Вы всегда пекли, да? Вот эти вот моменты. Подгорело, не получилось. А как я это делала? У вас ощущение, что вас подменили на кухне. Ну, естественно, что касается только женщин, потому что мужчин, которые готовят, соответственно, там гораздо меньше, чем женщин. А скажите, вот если заметил на себе эти симптомы, что делать? Можно ли самому попробовать почиститься? Или тут уже такая порча, что нужно кому-то... Ну, всегда нужно что начинать делать? с того, чтобы самому себе помочь. Не надо ломиться, бегать, там, решать эти вопросы. Но если вы уже, конечно, сами не справляетесь, ну, естественно, что нужно, но первостепенно, да, то есть, во-первых, сразу вы, первый пункт, вот как в аптечке, знаете, первый пункт. Анализируем, кто из окружения появился не так давно, и либо после чего вы начали замечать эти симптомы. Фокусируйтесь на симптоме, вспоминаете, когда у вас это началось. Вы не поверите, но люди бывают фокусируются и говорят, боже, так это уже 2 года, или полгода, или 1,5 года, да. Да это давно у меня, хотя я раньше, и начинаются эти рассказы, да. Потом, какие люди появились, и что меня радует обычно, что, как правило, люди очень четко отслеживают, кто и после кого это, да. То есть такого нет. Обычно люди понимают, вот чувствуют, знаете, вот есть какое-то внутри, вот появилась у нас на работе эта женщина, и вот после нее я стал вот видеть вот эти сны, да, или после нее я стал, ну, естественно, когда у вас уже подклад под дверью, там, тряпочки красные, ниточки, волосы, понятно, яйцо, ну, это уже, знаете, это уже... конкретно сделано, это уже факт. А вот эти вот тонкие пока симптомы, но они очень четкие. Вот если вы вовремя остановитесь, знаете, то можно будет и самому даже себе помочь. Да, а там дальше вам в помощь 4 стихии, кто в каком эгрегоре, обращаемся к своим силам, пытаемся помочь друг другу, выливайте воском, работайте яйцами, как угодно. Кто работает с Таро, элементарно задаете вопрос, есть ли на мне порча, 3 карты, по характеристике карт смотрим, какое есть воздействие, что конкретно на вас смотрим. То есть, пожалуйста, сначала нужно, конечно же, самому себе решить. Ну, да, и продиагностировать. А вот какие карты могут говорить о порче? Почти каждая карта говорит, особенно старших арканов, о порче. Если это повешенный, то это
Одно смерть, другое. Ну, масть мечи чаще всего. 7 мечей, 5 мечей, сделанное за спины, сделано близким человеком. Двойка мечей, человек вообще рядом, у вас завязаны глаза, вы не видите. 8 мечей, сделано чаще всего на проблемы со здоровьем, на перекрытие путей. 8 мечей тоже. Дьявол, сексуальный приворот, очень часто. Двойка кубков, замечательная карта, но она тоже говорит о привороте сексуальном. Тройка кубков говорит о том, что где-то за столом подцепили, 10 кубков где-то за столом подцепили, скорее всего, с едой во время какого-то торжества. Карта мир достаточно сложная, и все ее так любят, не знаю за что, правда, показывает очень часто уход из жизни, на самом деле, Мир. по карте мир, да. Башня — это ДТП, как правило, какой-то внезапный, да, прыжок самоубийство, прыжок с крыши — это тоже башня. Башня показывает часто аварию, проблемы с машинами, проблемы в дороге, внезапная смерть незапланированная. Почти каждая карта, ну, есть целый раздел, как трактовать Таро, с позиции, что на вас сделано. То есть по каждой масти, по каждой карте есть что-то. Спасибо большое, Анастасия. Пожалуйста, пользуйтесь на здоровье. Обязательно обратите внимание вот на эти симптомы. И если что-то заметили, проведите диагностику картами Таро и попробуйте в первую очередь правильно почиститься самому. Да, сначала снять порчу. самому, а мы оставим после этого видео в комментариях небольшой заговор, когда вы просыпаетесь, и вот эти тревожные сны, подходим к умывальнику, набираем воду в руки. То есть не надо, я раз видела, как струя течет, человек пытается струе что-то, не надо струе ничего рассказывать. Набираете воду в руки, говорите на эту воду и 3 раза умываете лицо водой. Вот мы оставим под видео в комментариях, там небольшой заговор, совсем небольшой, чтобы вы выучили наизусть, сказали в воде, умылись. То есть на какой-то момент это снимет, не снимет порчу, а вот облегчит, да, ситуацию, потому что бывают такие неприятные сны, что человек еще несколько дней ходит, и он как побитый, не может забыть этот сон. Да. Но это, с одной стороны, хорошо, это хоть повод задуматься, но с другой стороны, чтобы оно сильно не грузило вас, есть такой заговор. Оставим под видео. Подписывайтесь на канал Анастасии Казачок. Всего доброго, до свидания.